На глухом болоте, на окраине Жуковки, раньше ходили легенды, что тут живут ведьмы. Протекают ручей, болота. И тут построен неизвестно кем такой интересный, как говорится, ведьмин мост. Вроде ничего не особенного, но видите, какая интересная конструкция. Это на змею похоже, рогатина. Кругом черное болото теперь. И вот такой мост через болото. Чем тут можно заниматься? Снадобья готовить, заклинания читать, наверное. Тропа даже идет к нему натоптанная. Вот такая интересная конструкция. Похоже, какие-то ведуны построили его. Вдали от людских глаз. Скоро поднимется травы по пояс, и это все будет совсем не видно. Скрытое, тихое место. Легендарное место, Черное болото. Редкие места. Интересные. Какие-то интересные сделаны тоже круги. Вот такая интересная конструкция. На оленя похоже. Такой у нас ведьмин мост. Только весной или поздней осенью, когда тростник и трава падает, можно его рассмотреть. Две дуги.